Первое послание 1 Петра, Pedro 1:2. 2 глава, 1 стих. 1 глава, 2 стих. Pode ler, por favor. Петр, апостол Иисуса Христа, пришельцам, рассеянным в Понте, Галакии, Каппадокии, Асии и Вифинии, избранным, по предведению Бога Отца, при освящении от Духа, к послушанию и окроплению кровью Иисуса Христа, благодать вам и мир да умножится. Amém. Аминь. Podem se assentar. Присаживайтесь, пожалуйста. Eu gostaria que colocasse Я esse хотела бы, quadro. чтобы вот, если возможно, чтобы вот этот вот слайд поставили, значит, на проекторе. O nosso assunto nessa Включился tarde этот é слайд? salvação. Нет? Включился, да? Вот этот слайд? Нет еще? Братья, кто внизу на проекторе сидит, включите, пожалуйста, вот этот слайд. Окей. Все? Включились? Ok. O nosso assunto é salvação. Наша тема сегодняшним вечером – это спасение. E eu queria fazer uma pergunta a todos Я vocês. хотела бы спросить всех вас, O que é salvação? что такое спасение? O que é salvação? Что такое спасение? O conceito de salvação tem sido muito discutido entre os teólogos. И сама концепция спасения, она между всеми теологами во всем мире, она очень такая тема, которую все обсуждают. E muitos acham que salvação é apenas levantar a mão para vir à frente e receber uma oração. И кто-то даже думает, что спасение – это просто поднять руку, прийти вперед и принять Иисуса в свое сердце. Outros pensam que salvação é batizar nas águas А ou кто-то receber o думает, что, batismo. например, спасение – это в тот момент, когда ты принимаешь крещение в водах, тогда происходит спасение. Alguns dizem a salvação basta você crer Кто-то no Senhor говорит, Jesus что спасение – это когда ты просто веришь в Иисуса Христа. Mas nós queremos dar um conceito bíblico, segundo a revelação do Senhor, Но мы хотели sobre бы o que é вам salvação. передать то, что Слово Божие говорит о том, что есть спасение. Esse gráfico que os irmãos estão vendo, Обратите внимание, значит, на график, который показан. ele se divide em dois grandes grupos. Он разделяется как бы на два таких больших отрезка. O Да? primeiro é o ato Первый – акт, e o segundo é processo. а второй – процесс. Ato e processo. Акт и процесс. Repitam comigo. Давайте все вместе скажем. Ato, акт и процесс. Processo. O ato é algo que vem de Deus. Акт – это нечто, что приходит от Бога. Não depende do homem. Оно не зависит от вмешательства человека. É um projeto que vem da Это eternidade проект, это план, который приходит от вечности, com um atributo de Deus que é a presciência e a soberania, dois и atributos de он Deus. является чем-то, что он является проявлением атрибута Божьего. Это акт Божьего суеверного избрания. Então, Суверенного, извиняюсь. o texto que nós lemos diz assim: eleitos segundo a presciência de Deus Pai. Это то, что стих, который мы прочитали. «Избранным по предведению Бога Отца». Então, a eleição de Избрание. Deus não depende do homem. Избрание Божие, оно не зависит от человека. É um ato de Deus. Это акт Божий. É da soberania de Deus. Это суверенная воля Божия. É um atributo de Deus. Это атрибут, который присущ только Богу. Nós não temos parte nenhuma nisso. И мы никакой части в этом не имеем. A Bíblia diz que Ele nos escolheu antes da fundação do mundo. Библия говорит нам, что Он избрал нас прежде сотворения мира. Então, só que a Bíblia diz o seguinte: Ele nos escolheu em Jesus. Но Библия говорит нечто такое. Он нас избрал во Христе. A eleição, a nossa eleição То есть é наше em Jesus. избрание, оно не просто избрание как отдельно взятого человека, а человека, который пребывает во Христе. Pela graça sois salvos por meio da Благодатью fé. вы Isso não спасены vem de vós, верою, и оно не от вас. é dom de Deus. Это дар Божий. É um presente de Deus. Это подарок, который дарован нам от Бога. Então, olhem no quadro
A Поэтому palavra посмотрите eleição. на наш график. A palavra eleição. Слово «избрание». Ele nos escolheu, ele nos elegeu antes da fundação do mundo. Есть такое слово «избрание». Он избрал нас прежде создания мира. Agora tem uma palavra chamada, é uma palavra que está escrito chamado. И есть также одно слово там внизу, под как бы вот стрелочка, которая опускается, вторая. O que significa isso? Призвание. O que significa o Что такое chamado? призвание? Eu vou dar um exemplo. Я вам дам пример такой. Paulo foi eleito antes da fundação do mundo, sim ou não? Апостол Павел, он был избран до сотворения мира, да? Sim ou não? Да или нет? Да. Sim, ele disse, desde o ventre da minha mãe, Как сам апостол Павел говорит, от чрева моей матери me separou e me Господь chamou pela sua отделил graça. меня и призвал меня по своей благодати. Deus chamou também Davi, Также Бог призвал царя Давида. Jeremias. В свое время он призвал Иеремию. Jeremias diz assim, antes que te formasse no ventre, eu te Иеремия conheci. говорит, что Господь сказал ему, прежде чем ты сотворен был, создан был в чреве матери твоей, я избрал E тебя. Isaías e outros tantos na Исаия и palavra. многие другие пророки и апостолы, Você e eu. они были избраны, также и вы, и я. Então prestem atenção aqui. Поэтому вы Presta обратите atenção. свое внимание, обратите очень внимательно. Deus escolheu você quando? Бог избрал нас когда? Quando? Когда Antes Бог da избрал fundação нас? do mundo. До сотворения мира. Amém? Аминь? É para glorificarmos ao Senhor. Прославим Господа за это. Deus nos escolheu Aleluia. antes da fundação do mundo. Господу. Бог избрал нас прежде сотворения мира. Agora, quando você tomou consciência dessa eleição? Но теперь, когда же мы начинаем осознавать это избрание Божие? Eu me converti com 18 anos. Мне было 18 лет, пастору было 18 лет, когда он принял Иисуса. Alguém se converteu mais cedo aqui, Кто-то принял Христа раньше, outros mais tarde. кто-то намного позже. Eu me lembro Он говорит, я помню, de um senhor que nós fomos visitar um dia. мы однажды посетили одного старца. A sua esposa pediu uma visita. Его жена попросила, чтобы мы пришли и посетили его. Nós fomos lá na sua casa И мы пошли к ним домой. e o marido dela não quis nos receber. А муж ее не захотел нас принимать, он даже слышать нас Entrou не no захотел. quarto, fechou a porta Зашел в комнату, просто на ключ закрылся и e все. ela ficou toda sem graça А она такая вся растерялась и не знала даже, как e поступить. pediu desculpas. Она начала извиняться, вы уж извините. Meu marido não quer такой receber вот он vocês me не хочет вас desculpem. принимать, вы уж извините. Eu falei, não tem problema, vamos Он orar говорит, pela мы сказали, senhora. нет, ничего страшного, мы за него Oramos помолимся. pela conversão dela И мы просто там в зале у них помолились, чтобы Господь, e oramos pela conversão do marido que estava trancado lá no чтобы quarto. Господь совершил спасение в жизни также этой женщины и также ее мужа, который там в комнате сидел под замком. Ela se converteu И она приняла спасение. e começou a orar pelo marido. И она начала молиться за своего мужа. Uns 15 ou 20 anos depois, И где-то через 10 или 15 или даже 20 лет после eu этого, vejo aquela senhora entrar na igreja, я, говорит, смотрю, однажды эта сестричка, она раз и o зашла marido в dela ao церковь. lado, И с мужем под ручку, ele com a Bíblia na а mão, у него под мышкой Библия. e foram conversar comigo. И они пришли ко мне и попросили поговорить со мной. E ele olhou seriamente para mim e И он disse, говорит, очень pastor, так серьезно мне в глаза посмотрел. quero falar com o senhor seriamente. И он сказал, я хочу очень серьезно с пастором, с вами Eu falei, bom, ele поговорить. está com a Bíblia na mão, Он говорит, ну если он с Библией não в deve руках, fazer mal para mim. наверное, он меня бить не станет. Eu vou atendê-lo. Ну, послушай, что он скажет. Eu vou resumir a história. Я как бы вам передам только суть Ele всей tinha se истории. convertido Он принял e ele Христа. foi tirar satisfações comigo no E seguinte sentido. Он пришел ко мне, чтобы Pastor, предъявить мне, por que aquele dia que o senhor foi visitar na minha почему, casa, говорит, в тот день, когда вы пришли ко мне o домой, и я закрылся Senhor в não комнате, arrombou aquela porta? почему, говорит, вы не прорвались через дверь, должны были прорваться Eu через perdi эту дверь? 20 anos da minha Я, vida. говорит, 20 лет своей жизни потерял. Aí eu fiquei aliviado, И я, говорит, аж porque não вздохнул свободно. ia brigar comigo. Потому что я, говорит, понял, что теперь он точно меня бить не будет. Abracei-o И
И мы, E говорит, nós обнялись, choramos juntos ali и мы, de говорит, alegria, вместе плакали от радости в porque тот ele момент. tinha recebido o Потому chamado что para a он salvação принял избрание, и ainda он em принял vida. призвание спасения, когда и у него еще было время. Louvado seja o nome Да do будет Senhor. прославлено имя Господне. Ele perdeu muito tempo na vida dele, Он потерял очень много лет своей жизни, mas ainda foi salvo. но был спасен по милости. E aí a gente para um pouquinho e pergunta: И мы немножко как бы останавливаемся здесь и задаемся esse irmão вопросом. foi eleito antes da fundação do Но mundo? если этот брат, он же был избран Sim ou до não? сотворения мира, да? Ведь так же, да или нет? Claro. Mas quando que ele tomou conhecimento do chamado? Но когда же ему пришло это избрание, это достигло его, это призвание в Quando его ele aceitou жизни? Jesus Когда como он признал Salvador. Иисуса своим Господом и Спасителем, когда он принял его. Você também. И мы точно Eu так же. também. И я точно так же. Meus irmãos, Братья и a сестры, salvação é profética. спасение, оно пророческое. A salvação não é para essa vida. Оно не для этой жизни. Quando nós aceitamos Jesus como nosso Salvador, Когда мы принимаем Иисуса в свое сердце, nós começamos uma vida мы nova, nós начинаем nascemos de новую жизнь, novo. мы рождаемся заново. Louvado seja o Да nome будет do Senhor. прославлено имя Господне. Agora, a salvação não termina no chamado. Но спасение, оно не заканчивается на этом принятии Иисуса. Vocês estão vendo no Вы quadro? видите, вот там вот как бы вторая часть, когда Lembram do процесс começo идет. da aula? Ato e processo. Помните, вот мы в самом начале сказали сначала акт и потом процесс. Nós estamos falando ainda no ato. Мы все еще говорим о акте спасения. Eleição e chamado. Мы говорим о избрании и о призвании. Quando Deus chama, Когда Бог призывает, você pode decidir sim ou não, тогда в этот момент, когда вы слышите призыв Божий, aceitar ou у rejeitar. вас есть возможность принять Eu или creio, отвергнуть. eu creio que todos aqui já aceitaram o И я, Senhor. я по вере говорю, что все, Levante, большинство здесь уже levante a mão приняли comigo Иисуса. quem já aceitou Jesus Мы como приняли Salvador. спасение в нашу жизнь. Давайте Quem, поднимем quem руку. Кто aceitou принял Jesus? спасение Levante a в mão своей comigo. жизни? Glória a Аминь. Jesus. Слава Господу. Aleluia. Слава Господу. Muito bem, muito obrigado. Спасибо большое. Agora, a salvação não termina no chamado. Но спасение, оно не заканчивается на призвании. Agora tem um outro processo И теперь начинается новый как бы период нашей жизни. Это процесс, que começa no dia do novo nascimento. который начинается именно в день, когда мы рождаемся свыше. E esse processo se chama И santificação. вот этот процесс от момента нашего призвания, когда мы принимаем Иисуса и всю нашу оставшуюся жизнь, он называется процесс освящения. Santificação. Это процесс освящения. E aí você pergunta, o que é И santificação? тогда мы можем спросить тебя, что такое освящение? O conceito de santificação muitas vezes é roupa comprida, Иногда кто-то может также подумать, что освящение – это носить как бы длинную alguns dizem юбку. cabelo comprido, outros dizem Кто-то говорит, волосы растить надо, outros чтобы быть falam святым. língua comprida, não, língua comprida. Кто-то não. говорит, чтобы язык длинный был. Не, язык длинный, забудьте. É um conceito de santificação exterior, Это, говорит, концепция спасения внешняя. mas às vezes o coração está Но cheio de иногда pecados. сердце полно греха все равно, несмотря на длинную юбку и на E длинные a aparência волосы. externa está И toda то, что bonita, внешность, оно ничего не придает никакой святости жизни. como se estivesse santo ou santa. Как бы внешне святый или святая, или святой. Mas então, o que é Ну santificação? что же такое освящение? Eu vou dar um exemplo. Я приведу пример. Quando Deus disse para Saul, não traga nada do meio dos amalequitas, ele Вы desobedeceu. помните, когда Саул на прошлом занятии говорили, что он привел, как бы, ему Бог сказал, чтобы убил амаликитян, а он взял и привел стада. Eu pergunto, Saul estava santificado? И я вас спрошу тогда, Саул находился, он пребывал в освящении, да sim ou или não? нет? Não, Нет. não. Agora, quando Deus acha Davi, А когда Бог находит Давида, Deus fala em obediência. Господь говорит, что в нем было Ele diz, повиновение. achei a Он говорит, Davi, нашел Давида, homem segundo o meu мужа по coração, сердцу моему, que fará toda a который minha исполнит vontade. все мои хотения. Então, meus irmãos, То есть, santificação братья мои, сестры, é quando Deus fala освящение – это когда Господь e говорит, você а obedece. мы повинуемся. Amém? Аминь.
Quando Deus fala sim Когда Бог говорит «да», e no seu coração você quer não, а в сердце своем вы хотите сказать «нет», e você obedece à но вы всё vontade de Deus, равно повинуетесь тому, что Господь сказал. isso é И santificação. вот это и является освящением. Santificação, portanto, é obediência à voz do Espírito Santo. Освящение – это повиновение голосу Духа Святого. Então, salvação То есть спасение, não existe sem santificação. оно не существует без освящения. É impossível haver salvação Невозможно sem иметь santificação. спасение без освящения. Alguém diz assim, mas uma vez salvo, para sempre salvo. Но мы можем, кто-то, кто учился в теологических семинарах, иногда говорит, Já однажды ouviram- спасен, спасен навеки. Já ouviram isso? Уже слышали вы такое? Спасен однажды, спасен навсегда. Você está eleito, Вы então você избранный, pode ir para o и mundo, можете даже в мир уйти. depois Deus vai te И salvar, потом você é Бог o тебя в конце eleito. жизни все равно найдет и спасет тебя, потому Meus что ты был irmãos, избран. isso não é Братья и verdade. сестры, это не является истиной. A Bíblia fala que nós podemos perder a salvação Библия говорит нам очень четко, что мы можем потерять se спасение, nós não permanecermos em santificação. если мы не пребудем в освящении. E eles usam um versículo, И они используют, те, кто говорят это, они используют стих, e o versículo diz assim: Из todo Библии. aquele que o Pai me dá, esse virá a mim. потому что Иисус в Евангелии, это Иоанна, по-моему, говорит, того, кто приходящего ко мне, Бог не отвергнул. Все те, кто приходит ко мне, Бог их призвал. Как E бы o que vem a mim, eu não o lançarei и fora. приходящего ко мне не изгоню вон. Os irmãos lembram desse Помните, versículo? да, он говорит, Иисус так говорит. Ué, mas se в Jesus Евангелии. não vai lançar То есть, fora, если Иисус говорит, что Он не изгонит никого вон, eu venho ao culto de я приду manhã на служение с утра, e depois eu vou а para o потом mundo. после обеда, как бы после служения, я пошел в мир дальше. и Jesus делаю, não что vai me хочу. lançar fora. Но Иисус, Он меня не выгонит, потому что я все, я же в церковь Mas пришел. é um grande engano. Это очень великий самообман. Porque no original da Bíblia, Потому что в оригинале в o Библии texto, написано, o texto em grego que Jesus se refere a текст, isso, который, как бы, если мы возьмем греческий оригинал Слова Божия, está, o tempo do verbo é presente contínuo. время глагола – это как бы presente настоящее, постоянное настоящее. contínuo. Как бы Ele- тот, кто постоянно делает Ele dá a это. seguinte ideia: o que vem a mim То есть мы, O que vem мы a можем mim выразить это так. e Тот, кто continua приходит vindo. ко мне и продолжает приходить ко мне. O que vem a Понятно, mim да? Тот, кто постоянно приходит continua ко мне. vindo. Ou seja, você veio hoje à То есть, igreja, например, мы сегодня пришли на você служение, precisa de Jesus. вы нуждаетесь в Иисусе. Aí você faz a conta. Eu assisti 7 aulas. И мы вот, например, можем так посчитать на пальцах. Я вот 7 занятий Então прослушал eu семинара. só vou voltar à igreja daqui a 7 dias. А я теперь вот в церковь вернусь, ну, поскольку я уже 7 как бы служений тут провел, значит, я только через неделю теперь вернусь. Eu já carreguei o meu Уже у coração. меня сердце Isso наполнилось. vai durar 7 И вот dias. мне на 7 дней теперь хватит. Mas não é assim. Ну, не так же. Você veio hoje à igreja. Потому что мы пришли сегодня. Amanhã você precisa Dom estar Божий. em Jesus, И завтра вам нужно быть во em Христе. santificação, Ходить в освящении. buscando a presença do Senhor. Искать лица Божия. A Bíblia diz: aquele que perseverar até o Библия fim, говорит, тех, кто до конца, até o fim, esse será salvo. как написано в книге Откровения, тот, кто до конца, Aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. тот, кто будет до конца, верен до конца, тот спасется. Vamos repetir comigo ou com a Tamila? Давайте Aquele мы que еще perseverar até o fim, esse será salvo. До конца, как бы верный, побеждающий, пребывающий до конца, побеждающий сделал столпу. Я не помню точно, какой стих, но тот, кто до конца будет верен, тот будет спасен. Deu para entender? Понятно? Ou não? Или нет? Sim ou não? Сейчас, еще раз, извиняюсь. Aquele que perseverar, ser fiel até a morte, Будь dar-te-ei a верен coroa до da vida. смерти, и тогда я дам тебе венец жизни.
Então, Иисус говорит. perseverança faz parte da salvação. То есть вот именно вот это вот постоянство, оно дает нам гарантию A спасения. santificação faz parte da salvação. Оно является частью процесса спасения. Então, meus irmãos, Братья и сестры, o adversário quer roubar a nossa salvação. враг, он ходит вокруг нас, и он хочет украсть наше спасение. Vou fazer uma outra pergunta aos Я хочу irmãos вам задать aqui. еще один вопрос. É possível perder a salvação? Возможно, что мы можем потерять спасение? É possível? Возможно? Да Sim. или нет? Возможно. É possível perder a Мы salvação. можем потерять Em спасение. Hebreus 6, В Евреям 6 главе, verso 4, в 4 стихе diz o seguinte: написано: é impossível. невозможно. Eu queria que a Tamila abrisse direitinho para nós. 4 глава. Hebreus, vocês querem abrir em Давайте мы Hebreus? откроем все вместе послание к Евреям, 4 глава, 6 стих. Hebreus 4, leiam junto com a Tamila para nós reforçarmos, até o verso 6. Давайте с 4. Todos juntos, por подождите, 4, 6. De capítulo 6, de 4 a 6. Os três versículos. Значит, 4 глава послания к Евреям с 4 стиха до 6. «Ибо негде сказано о 7 дне так, и почил Бог в день 7 всех дел своих, и еще здесь не войдут в покой мой, и так как некоторым остается войти в него, а те, которым прежде возвещено, не вошли в него за непокорность». Amém. É esse mesmo? Tem alguma? Não, é 6. Hebreus 6. Извиняюсь, он сказал мне 4 глава, это была, кажется, 6 глава. 4 a 6. Мгм. Todos juntos. Ибо, Vamos ler todos juntos? 6 глава, стихи с 4 по 6. «Ибо невозможно однажды просвещенных и вкусивших дара небесного и соделавшихся причастниками Духа Святого, и вкусивших благого глагола Божия и сил будущего века, и отпадших опять обновлять покаянием, когда они снова распинают в себе Сына Божия и ругаются Ему». Amém. Аминь. Então é impossível Невозможно para você e para mim, для меня и для тебя, nós que já fomos для вас, iluminados, тех, кто уже однажды был просвещен, recebemos a luz da и мы revelação de Deus, получили свет спасения Божия в нашей жизни. e nós provamos as bênçãos da И мы eternidade. вкусили этот дар небесный. Nós estamos aqui sendo participantes das И мы bênçãos заделались do причастниками Espírito Santo. благодати Духа Святого. Nós provamos a boa palavra de Deus Мы revelada вкусили благой глагол Божий e provamos as bênçãos da и eternidade. вкусили также сил будущего века, то есть сил, которые приходят из Se nós вечности. negarmos essa fé Если мы сегодня отвергнем эту веру e cairmos, и отпадем от Бога, a Bíblia diz que é impossível renovar para o arrependimento. то Библия говорит, таких невозможно обновить больше Então, aqui está покаянием. uma prova que nós podemos perder a И salvação вот оно, доказательство того, что спасение может быть se não потеряно, permanecermos если мы не прибудем em santificação. в освящении. Agora, como é possível nós permanecermos? А как же мы пребываем в освящении? Tem algum pecador aqui? Кто-то здесь есть, кто Eu vou еще levantar a mão primeiro. грешник? Мы все грешники. Tem algum pecador aqui? Есть еще грешники другие A Bíblia среди diz: нас. todos pecaram, Библия né? говорит, все согрешили. Sou um pecador, Мы все os грешники. irmãos são pecadores. Вы грешники. E o que acontece quando nós pecamos? Но что же происходит, когда мы грешим перед Богом? Nós descemos nesse gráfico aí, né? Nós estamos no processo de santificação. Мы находимся в процессе спасения, Aí, quando pecamos, a gente dá uma escorregada. и когда мы согрешаем, мы как бы O спотыкаемся. que a Bíblia fala? Что же говорит Библия? Filhinhos, se alguém pecar, На Библия говорит в первом послании Иоанна, дети мои, temos um advogado diante если de кто Deus. согрешит, то мы имеем перед Богом ходатая. E a Bíblia diz: se confessarmos os nossos И pecados, Библия говорит, исповедуйте грехи ваши, Ele é fiel e justo потому para что nos Он perdoar os истинен pecados и верен, чтобы простить нам e грехи nos наши purificar de и toda очистить injustiça. нас от всякой неправды. Então, o que é confessar o pecado? Что означает Confessar o Priznать pecado é clamar pelo sangue de это Jesus. значит
просить Господа, а через кровь Иисуса Христа. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo И pecado. кровь Иисуса Христа, Сына Его, она очищает нас от всякого греха. E o que é o clamor А что pelo sangue такое de Jesus? молитва о крови Иисуса Христа? É um recurso da graça de Deus. Это ресурс благодати Божией, это драгоценный дар благодати Meus irmãos, Божией. que coisa Братья и gloriosa сестры, é a что, santificação do Espírito. Как чудесен этот процесс спасения в Духе Святом. Você pode dizer, mas é muito difícil se santificar. Но мы можем даже так подумать в сердце своем, но это так трудно себя Mas освящать. não é difícil, так meus трудно irmãos. жить в святости. O Но нам не Espírito Santo трудно, está conosco потому todos что os Дух Святой, Он dias. пребывает с нами во всякий день, во всякое время. Aleluia por isso. Аллилуйя, слава Господу за это. Sabe o que significa a palavra Paráclito, Espírito Вы Santo no знаете, что grego? означает слово «параклитус»? Это слово, которое Иисус говорит о Significa Духе Святом. aquele que foi chamado para andar ao nosso lado. Оно означает тот, кто был призван, чтобы ходить рядом с нами, olhando чтобы идти aqui, рядом с нами. Do púlpito, Я смотрю на вас всех с a gente vê кафедры, o rosto dos irmãos e das irmãs, и мы видим лица братьев и сестер, sabendo que o Espírito Santo está no vosso и coração. знаю, что Дух Святой, Он пребывает в ваших сердцах. Aleluia ao nome do Аллилуйя, Senhor. слава Господу за Esse это. Espírito Santo está caminhando com Этот você e Дух Святой, Он comigo. ходит с вами, куда бы вы ни пошли. Ele é o nosso Paráclito. Он наш параклит, Он Ele é o nosso Он Consolador. наш утешитель. É aquele que nos ajuda no momento do nosso erro. Тот, который в момент, когда мы согрешаем, Он помогает нам. É aquele que intercede por nós Когда мы ошибаемся, Он ходатайствует за нас. para nós voltarmos ao processo Чтобы de мы вернулись в santificação. этот процесс освящения. Então, agora olhem no quadro. Посмотрите теперь еще раз на график. Eleitos segundo a presciência de Избранные Deus Pai, согласно воле Божией, em santificação в do Espírito освящении Santo, Духа Святого, pela aspersão через sangue de крапление Jesus. крови Иисуса Христа. O que nós observamos aí? Что Olhem, мы можем увидеть agora olhem здесь? para mim um Теперь minutinho. посмотрите на меня на минуту. Eu já vou terminar, não Я vou уже demorar muito não. быстренько закончу. Я Lá долго pelas не 7:30 da noite, буду. 8 Где-то в 7:30 horas, мы eu уже vou terminar. закончим, tá 8 bom? часов. Não, eu já estou Не, terminando. я уже, говорит, заканчиваю. Olhem para mim, vamos repetir o versículo. Посмотрите на меня. Давайте Vamos- еще раз прочитаем. Vamos descobrir a trindade nesse И versículo. давайте мы увидим действие Троицы Божией в этом стихе. Tá muito fácil, né? Очень ясно, четко. видно. Eleitos segundo a presciência de quem? Избранные по предведению кого? De quem? 1 Петра, Atenção. 1 глава, 2 стих. Избранные по предведению, Eleitos посмотрите, там segundo a написан стих. presciência de Deus, По предведению Pai. кого? Бога Отца. Deus Нет Pai, графика, не убрали? primeira pessoa da Trindade. Не видно? Избранные по предведению Бога Отца. Это первый Em Первая santificação lичность do Троицы. Espírito, при освящении от Духа. a outra pessoa da Это Trindade. вторая личность Троицы. Pela aspersão do sangue de Jesus И Cristo. краплению крови Иисуса Христа. O que nós observamos nisso, meus Третья irmãos? личность Троицы. Братья и сестры, что мы Que видим Deus здесь? opera Что Бог, Он na действует salvação do homem. в спасении человека. Deus operou na sua salvação. Бог действовал в твоем спасении. Deus operou na в minha моем salvação. спасении. E Deus vai operar И na Бог salvação будет действовать в спасении еще очень de alguns многих. dos И filhos, те, кто дети, dos те, maridos, кто еще не верует, das мужей, esposas, жен, que ainda não são тех, которые еще не convertidos. служат Господу и которые еще не приняли Христа в E свое Deus vai сердце. usar a sua vida Господь para будет isso. использовать твою и мою жизнь, чтобы привести их к Богу. Eleitos antes da fundação do mundo. Они были избраны No прежде dia do сотворения мира. chamado, você aceitou Jesus. Но в день, когда Иисус призвал тебя, ты принял Его в свое Você сердце. podia escolher ou У тебя rejeitar. был выбор, у нас был Aceitar ou выбор. rejeitar. Принять или отвергнуть. Você aceitou. И мы приняли. E continua nesse Мы processo продолжаем на этом процессе de santificação. спасения, процессе освящения. E eu pergunto, quando vai terminar esse processo? Я хотела бы задать вам вопрос такой. А когда же этот que os процесс irmãos acham? закончится? Quando vai Как вы terminar esse думаете, когда processo? этот процесс закончится, этот процесс освящения? Só quando nós partirmos para a eternidade. Когда мы перейдем в Аллилуйя. вечность. Аминь. Аллилуйя. Eu queria contar uma experiência para Я хотела бы encerrar a вам aula. как бы свидетельство рассказать. Como Deus é maravilhoso. Насколько чудесен Господь. Eu
eu sei que muitos irmãos têm experiências gloriosas aqui Я знаю, что da sua conversão. многие из вас, у каждого из вас, тех, кто принял Христа в свое сердце, Eu у gostaria вас de ter, замечательное свидетельство о вашем gostaria de личном ter tempo para спасении. contar a minha experiência. Но я говорю, поскольку нет времени, чтобы каждый из вас рассказал, я говорю, хотя бы свое свидетельство Mas eu vou contar a расскажу. experiência de um irmão, de um jovem, Но он, говорит, хотел бы рассказать свидетельство не мое Que- личное, а одного юноши. na sua juventude. Когда он был молодой, Ele era um empresário muito bem sucedido. он был очень-очень успешный бизнесмен. Ele morava em Vitória, do Espírito Santo, И он жил в uma городе capital Витория в Бразилии. onde Tamila viveu. Да, там, где мы жили, в Витории. В городе Витория. É uma cidade Это столица litorânea, штата muito Espírito bonita. Santo. Очень красивый город. E ali esse jovem morava e tinha um comércio. Ele era empresário. Он был бизнесмен, причем очень успешный, и он жил там, и у него там, значит, был бизнес свой. Ele estava bem financeiramente, У него все нормально было в материальном плане, mas ele tinha uma tristeza muito grande но у no него seu в coração. сердце была очень великая печаль, очень великая боль. E essa tristeza foi aumentando tanto И эта печаль, она как бы начала расти в нем. ele chegou a dizer que estava no fundo do poço, no último nível И он сказал, da что sua он как vida. бы упал до самого дна в E жизни своей. ele pensou em suicídio, em И tirar a он sua própria даже vida. начал уже думать о том, чтобы покончить жизнь с собой. Que coisa triste, Самоубийством. né, meus irmãos? Печально, да? Tentar tirar a própria vida. Um Представьте jovem. себе, молодой человек, представьте, просто E ele tinha uma motocicleta, самоубийством покончить e ele жизнь. subia naquela motocicleta e entrava nas estradas, E у него numa был estrada motociclo. muito tortuosa. И он, значит, садился на этот мотоцикл, и улочки там в этом городе очень узенькие такие, очень извилистые. И вот он, значит, на этом мотоцикле гонял туда-сюда. E lá no nosso país tem muitas estradas de mão dupla, né, sem separação entre o carro que vai e o carro que И vem. очень много дорог таких, у которых нет разделения, как бы одна сторона туда, одна обратно, то есть не широкополосная дорога, а как бы двухполосная, E ele и без acelerava, разделителя. e ele acelerava a moto em alta И velocidade вот он e ia na разгонял свой contramão, мотоцикл, и он выезжал на встречную полосу, porque ele queria. потому что он хотел, чтобы suicidar. машина его сбила. И покончить жизнь просто. Mas Deus sempre deu livramento. Но Бог постоянно давал ему избавление. Nunca vinha nenhum outro carro Каждый na mão раз, когда он contrária. выезжал на эту встречную полосу, ни одной машины не было. E ele tinha um outro detalhe na vida dele. Ele subia num alto monte. И у него еще в жизни такой момент был, он все время поднимался, значит, на гору, а на горе стоит Tamila католическая conhece церковь, aquele monte монастырь. Да. bem alto. Você tem Да. uma visão bonita da praia. Очень красиво, как бы оттуда с той горы такой красивый пейзаж открывается, пляж с этой стороны, пляж с той O стороны. vento bate de um lado, И move as ветер, он, árvores. значит, дует, и пальмы такие красивые, ну, тропическая страна. E ele очень ficava красиво. muito tempo ali olhando И он, значит, aquela оттуда paisagem сверху просто разглядывал этот пейзаж. para tentar sentir paz no coração. И он ждал, что как бы вот хотя бы через вот это вот как бы его умиротворение, какой-то мир ощутить в Naquele сердце. monte tem uma igreja romana e ele значит, entrava там e на saía самом- mais oprimido на ainda. самом, как бы, на самом верхушке этой горы находится католическая церковь и монастырь. И он как бы заходил в эту церковь, пытаясь найти какой-то мир в сердце, и выходил оттуда даже еще больше, как бы, E ele ficava olhando o vento e E ele dizia o seguinte: И он смотрел, значит, на вот этот ветер, который дул туда-сюда. Deus, se tu existes, E он muda a direção do vento. И он как-то так даже молился в церкви, говорил: Господь, если ты существуешь, просто вот возьми, поменяй движение ветра. Вот он в эту сторону дует, но чтобы он в другую подул. E ele ficava olhando para ver se o vento mudava de И он как бы direção. внимательно смотрел, чтобы увидеть, ветер И нада поменяет acontecia. движение. Ничего не происходило. E ele dizia: Deus não existe. И он думал так, ну, значит, Бог не Ia para существует. casa. Возвращался домой. E ele chegou num desespero tal И у него вот он достиг такой точки своего вот que uma этого. colega de trabalho convidou ele para ir numa das nossas igrejas. И один из его, значит, сотрудников по работе пригласил пойти в церковь с собой. E ela frequentava uma igreja numa outra cidade, И num outro bairro. эта женщина, которая как бы его коллега по работе была,
которую пригласила в церковь. Mas quando ela viu o seu colega de trabalho naquele estado espiritual, ela foi na primeira igreja nossa que ela achou. Она вообще жила и ходила в церковь как бы в другом районе, как бы у нас в каждом районе церквушечки маленькие. Ninguém conhecia ela, nem tampouco ele. Поскольку у него уже вот состояние было такое как бы почти истерическое, она просто его завела в одну из наших ближайших церквей, вот там возле работы. Aí ele entrou, sentou nos И nossos никто там их no не знал, ни culto. ее, ни его, и они зашли, просто E сели o grupo de тихонечко. louvor estava cantando um И hino. группа хвалы, она пела хвалу такой, E псалом o hino fala такой. assim: conheci o mundo mal, И группа хвалы напела псалом, который говорил: «Я conheci o познал mundo этот mal, me греховный arrastei no мир, lamaçal do pecado. и узнал, насколько этот мир, он греховен, и я как-то в грязи оказался E весь». o hino começou a falar da vida dele. И эта хвала, этот гимн, он просто ele- начал входить в его сердце, потому что это была история его жизни. Prestou atenção e disse: И essa é a он, minha значит, с vida. такими глазами выпученными, уши свои навострил и начал Essa- слушать, Essa é a minha vida. и начал думать, это же Esse история моей pessoal está жизни. cantando a minha vida. Эта хвала, она история моей жизни, она говорит обо мне. Eu sou esse pecador que eles Это estão я, falando ali. говорит, тот грешник, о котором они говорят, Mas aí о котором они segurou поют. Segurou Но он firme para não chorar. сдержался себя, чтобы не расплакаться, если нюня не E o распустить. culto continuou. И служение продолжается. Aí, em certo momento do culto, o culto já estava И encerrando. когда уже почти в конце служения было, Deus usou uma pessoa em língua estranha e outra interpretação. и Господь использовал как бы двух братьев, одного в иных языках, и второго в истолковании. Os dons espirituais que os Духовных irmãos дарах, conhecem. которые братья и сестры уже знают, да? E naquele momento, И в тот момент, Deus disse assim: E a ti, meu jovem, и Господь сказал, проговорил к нему через это истолкование: «А тебе, юноша, tu que entraste aqui neste lugar, ты, который вошел в этот дом com teu coração aflito, с твоим печальным сердцем, tu que tens tentado tirar a tua própria vida, ты, который пытается окончить свою жизнь, eu quero dizer uma coisa a я ti. хочу сказать тебе нечто. Tu que sobes naquele monte Ты, который поднимаешься на эту гору e pede para eu mudar a direção и do vento, просишь у меня, чтобы я изменил направление Eu ветра. falo contigo Я nesta говорю hora. к тебе в этот вечер. ele caiu de И он joelhos, упал просто на колени свои. chorava, И он рыдал. И chorava. он рыдал. Ele chorou tanto И он настолько был как que a бы... colega dele que convidou И эта сестра, которая пригласила Ficou его até прийти в sem церковь, graça она ali. как бы даже так немножко это... tanto choro que ele Он fez. просто взахлеб плакал. Mas naquele momento, Но в тот момент, ele aceitou Jesus Он como принял seu Иисуса Salvador. как Aleluia. своего Господа и Спасителя. Hoje é um pastor dessa obra. Сегодня он один из пасторов в Hoje é um работе pastor Божией. dessa Он igreja. пастор. Louvado seja o nome do Один из Senhor. пасторов. Meus irmãos, a salvação é ato e processo. Братья и сестры, спасение – это акт и это процесс. Repetem comigo: salvação é Повторите со ato мной. e processo. Спасение – это акт и E процесс. processo. O ato é a ação de Deus. Акт – это когда Бог избирает O нас, processo, nós permanecemos em santificação а процесс – это когда мы пребываем в освящении do Espírito Santo. Духа Святого. Pela graça de Deus, Благодатью Божией, Ele nos dá os recursos. который Он дает нам ресурсы. O que fazer para Он permanecer дает em нас santificação? возможность. Как мы остаемся в освящении? Как мы Oração, пребываем? sim ou não? Молитва? Sim. Да? Через молитву? Orar pelas madrugadas? Рассветные Sim ou молитвы? não? Да или нет? Sim. Да. Fazer jejum? Поститься приближает нас к Господу? É difícil, né? Нет, трудно Mas é поститься, necessário. но очень нужно. Glorificar ao Senhor Прославлять Господа é recurso da graça. – это средство благодати, которое Господь дает нам. O que é santificação? Что такое освящение? É a obediência Это повиновение ao Espírito Santo. Духу Святому. Que Deus nos abençoe. Господь да благословит нас. Eu queria